В местечке Градар прошли первые в республике зимние квалификационные состязания среди собак. Более 40 хозяев показали, на что способны их питомцы. Получить квалификацию решили не только сыктывкарцы, но и спортсмены из Микуни, Ухты и даже Челябинска. Оттуда гости привезли сразу 8 ездовых собак породы хаски. Таисия Шляхтина увидела все своими глазами. Перед поединком на скорость нужно дать собакам отдохнуть и хорошенько расслабиться, говорит участник из Ухты Сергей. Поэтому небольшая прогулка просто необходима. Тем более, что позади долгая и утомительная дорога. В Сыктывкар вместе со своей тройкой спортсменов Сергей приезжает уже не первый раз, а потому может поделиться опытом с новичками. С детства надо начинать приучать командам право-лево, тянуть, там, стоять, чтобы они тебя там куда-нибудь даже на этом же велосипеде куда-нибудь резко за кошкой там, или за кем-нибудь за другой собакой побегут. Ну, могут быть травмы. Как бы правильное питание, нагрузки, тренировки, с детства. Всех собак участники из Коми привозят на машинах, а вот ездовые хаски из Челябинска прибывают в специальном прицепе с будками, который сразу привлекает внимание собаководов. Будки разделенные, они достаточно большие, и каждая будка рассчитана на 2 собаки. Во-первых, собакам комфортно, чем бы они в машине друг у друга на голове ехали. Плюс еще нарта, плюс амуниция. То есть, а там им комфортно, им хорошо, они там всю дорогу спят. Оказалось, челябинские гости завсегдатые российских соревнований. В Сыктывкар они привезли лишь несколько питомцев. Всего же у Марины 20 четвероногих спортсменов, однако до сих пор получить почетную квалификацию им не удавалось. Хозяйка надеется, что сыктывкарские соревнования откроют для ее подопечных дорогу на уже масштабные состязания по ездовому спорту. В прошлом и позапрошлом годах у нас были просто любительские соревнования. Вот. Квалификационные соревнования мы решили делать для того, чтобы, во-первых, популяризировать породу. У нас хасок очень много в городе. Вот, с собаками надо заниматься. Вот, люди подтягиваются, все больше народу, значит, хотят заниматься спортом с собаками. Вот. Затем, значит, у них открывается дорога выезжать на соревнования уже более высокого класса. То есть у нас они получают квалификацию и затем могут ездить уже выступать в другие города. До первых заездов считанные минуты. Осталось только надеть на собак ездовую шлейку и еще раз проверить все снаряжение. Сдерживать собак перед дистанцией крайне сложно. Им уже не терпится выйти на старт и набрать скорость. А успокаиваются четвероногие спортсмены только на финише. Первыми стартуют собаки и лыжники. В номинации «Скиджоринг» сегодня 12 участников. Им нужно преодолеть 3 километра. Для упряжек дистанция длиннее – до 7 километров. Главный судья и эксперт из Петербурга Татьяна Лобанова техничность четвероногих оценивает в последнюю очередь. Главное – скорость. Здесь не идет такой оценки чисто технической, здесь идет временные оценки. То есть я еще раз говорю, вот этот вот вид собачьей деятельности, он ближе чисто к человеческому спорту, типа лыжи, легкая атлетика и так далее. Есть секундомер, есть результат. Большие гонки традиционно собирают целые семьи. Взрослые всегда берут с собой детей. Для маленьких участников и собак, которые пока слишком молоды, чтобы участвовать в серьезных соревнованиях, организаторы провели гонки на короткие дистанции «Хэппи Дог» и детские заезды на ватрушках и санках. Таисия Шляхтина, Олег Юшков, телеканал Юрган, Сыктывкар.